Я ненавижу страшные чайники. Именно с такой мыслью я жила всю жизнь. Сначала в квартире родителей, потом на съемных. Надоели страшные, стеклянные, некачественные чайники, но мотивации купить красивый и новый не было. И вот, когда я переехала в свою квартиру, тут можно меня поздравить, естественно, то сразу же вернулась к этому вопросу. Тем более, моя подруга подарила мне чай из Шри-Ланки, и мне очень хотелось его попробовать. Этот чайник я нашла на Яндекс.Маркете. Он выглядит как керамический, но на самом деле это качественный пластик. Крышка съемная на защелку, благодаря чему крышка никогда не сломается, как это было раньше. И вообще, скажите же, он охуенный. Артикул в описании. Всем пока-пока.